Я верно был упрямей всех, не слушал клеветы, не считал по пальцам тех, кто звал тебя на «ты». Я верно был честней других, моложе, может быть. Я не хотел грехов твоих прощать или судить. Я девочкой тебя не звал, не рвал с тобой цветы. В твоих глазах я не искал девичьей чистоты. Я не жалел, что ты во сне годами не ждала, что ты не девочкой ко мне, а женщиной пришла. Я знал честней бесстыдных снов, лукавых слов честней, нас приютивший на ночь кров, прямой язык страстей. И если будет суждено тебя мне удержать, не потому, что не дано тебе других узнать, не потому, что я пока, а лучше не нашлось, не потому, что ты рабка, а так уж повелось. Нет, если будет суждено тебя мне удержать, тебя не буду все равно я девочкой звать. И встречусь я в твоих глазах не с голубой пустой, а с женской, в горе и страстях, рожденной чистотой. Не с чистотой закрытых глаз, неведением детей, а с чистотой у женских ласк, бессонницей ночей. Будь хоть бедой в моей судьбе, но кто б нас не судил, я сам пожизненно к тебе себя приговорил.